З античних часів краса в першу чергу являлася демонстрацією здоров'я людини, а тому бажання мати струнке тіло завжди буде актуальним. Це програма День. Вітаю всіх! Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю в Україні 53% жителів страждають від зайвої ваги, серед яких кожному п'ятому поставлено діагноз ожиріння, котрий здатен скоротити людині одну шосту її життя. Сьогодні ви дізнаєтесь, як позбавитись від шкідливої залежності від їжі і повернути собі стрункість і здоров'я. Отже, як повернути собі стрункість і здоров'я, в тому числі будемо питати у лікаря-психотерапевта вищої категорії Сергія Сороки. Доброго дня, доброго дня. Я впевнена, що не дивлячись на те, що вже не перший рік в Україні лікують і від ожиріння, як від залежності, в тому числі, у людей виникає логічне запитання: якщо алкоголь це... Е... Наркотик, табак це наркотик. Тютюн <кхи> це наркотик, який викликає залежність. То до чого тут їжа і до чого тут лікування такими ж методами, як ми лікуємо алкоголізм чи тютюнозалежність? Взагалі вважається, що у народу є три спасителя, три головних антістресора: алкоголь, табак і їда. Хорошо, если была возможность э, соблюдать умеренность. Но, в принципе, еда действительно снимает напряжение эмоциональное, релаксирует. И э, когда мы говорим о лишнем весе, то он бывает, тем более как заболевание, только у людей. Это чисто человеческое заболевание. Вот приходят женщины и говорят, Сергей Васильевич, потому что широкая кость, потому что такие обменные процессы, потому что мама у меня толстая, Генетика, да. Да, потому что беременность, роды, гормональные препараты. То есть такая идет защита психологическая. Я спрашиваю, а что, белочка после третьих родов, вы такую видели, что не могла подняться к себе в гнездо? Или кошка не запрыгнула на табуреточку? Все животные, как только они рожают своих детенышей, они сразу их начинают кормить и добывать сами пищу. А женщина села, посидела, легла, полежала, принесли, покормили. Вот она выполнила свой долг женский и теперь пусть сидит или лежит и поправляется. Заболевания. Заболевания под названием ожирение, в общем-то, протекают в трех степенях. Первая, вторая, третья, четвертая. Легко поставить диагноз. Ожирение первой степени плюс 10% массы, ожирение второй степени плюс 20, третье плюс 30 и четвертое плюс 40 и более. И вот давайте на деле. 160 см в рост вес должен быть 60 кг. Добавила 40% массы, это плюс 24 кг. Это всего, как бы нам всего 84 кг. Это не такой большой живот, не такая широкая попа. Но это уже ожирение четвертой степени. Та вот там сусидка більше, что вста, а вот там взагалі выходит, а ящин это вста, И всегда находится оправдание. И когда мы встречаемся с таким пациентом, мы сразу спрашиваем, как у вас давление скачет высокое, уже таблетки не сбивают, как у вас составы, уже меняют, уже предлагают менять сустав, как у вас желчный пузырь, уже его нет. То есть масса соматической патологии. Кроме того, комплекс неполноценности. Естественно, женщина всегда хочет быть красивой в любом возрасте. Первое уходит внешняя, внешняя так сказать, красота, а потом уже рушится здоровье. И к нам приходят после 40 лет в основном за здоровьем. Но задача – укротить аппетит. Мы укращаем, это наша задача, сделать так, чтобы не хотелось есть. Укротите, заберите лень. Забираем, потому что это методы психологического воздействия. Надо убрать страх, Перед тим, як би я не набрала, лінь обов'язково, і українські апетит. Це три задачі, які ми ставимо, зробити з допомогою психотерапії. Можна я уточню? От ви сказали 160 зріст, 60 – це ну, оптимальна маса тіла. Так? Якщо починається вже на збільшення, то там недалеко і до першого ступеня вже рівня то Тобто це, це такий універсальний оптимальний критерій, на який можуть орієнтуватися наші глядачі, щоб розуміти, наскільки вони випереджають нормальну вагу. Это гениальная формула врача Брока, который придумал такую формулу. Вес определяется как? Рост в сантиметрах, отнимается цифра 100, остается вес. Не надо ничего усложнять. Она уже с 1837 года формула работает, и не надо никакие придумки. И поэтому вот достаточно по этой формуле вычислить свой вес, чтобы сказать себе, да, у тебя уже жирение первой, второй, третьей или четвертой степени. И, естественно, надо решать задачу. Опять-таки, с помощью, как мы говорим, самотушки, собрать свою силу и волю в и начать понедельник новую жизнь, она, как правило, заканчивается в среду или в четверг. Почему, а речи, вот почему так вот не бы полной на Людина и вы натерпеть фиаско? Потому что э, лишний вес ⁇ это удел эмоциональных людей. Вот так они импульсивно действуют в своей жизни. Э, говорит, я после шести не ем. Я ем после 11 часов вечера, да? И начинается, вот э, всегда идет самооправдание. И... Но претензии какие к врачам? Я там была, и там была, и там была, не успеваю сбросить, сразу набираю. И приходится повторять много раз. Это хроническое, тяжелое, думающее о рецидиве, наследственно обусловленное заболевание. Всегда хочется думать, это временное состояние. Я же была красивая молодая. Да, подумай, что ты набрала 5, 10, 15. Я их потом сброшу. Время идет вперед, наряды уже примеряются, они одеваются, и кто-то должен помочь. И когда они приходят к нам, я вполне понимаю, что Всі свої сили вже іщерпані, вже много всяких дієт було, і пластирі приклеєно, і всього ділась тепі. Надо зробити так, щоб не хотілося їсти. От ви мене підвели до запитання, яке я вважаю одним з найголовніших в нашій сьогоднішній розмові. От дивіться, дуже багато відомо про здоровий спосіб життя. Отведіть такий спосіб життя, і не буде у вас ніякого ожиріння. Вчені кажуть, лікарі кажуть, що це від неправильного прирозподілу енергії. Людина споживає калорійну, дуже таку енергомістку їжу, так а рухається і роз... Ну, растрачивают эту энергию дуже в очень маленькой количестве. И все-таки ну я понимаю, там диетологи могут помочь, эндокринологи. до чего тут психотерапевт? Как угу. психотерапевт может помочь? Занимаются собой регулярно во всем мире по статистике всего 3% людей. Плюс еще 15%, которые занимаются иногда импульсивно. Остальные просто не занимаются. И поэтому, когда мы говорим сделать так, чтобы не хотелось есть, <coughs> укрутить аппетит, надо это сделать на психосоматическом уровне. Всеми процессами в организме управляет голова. И надо сделать так, чтобы голова сказала, стоп, хватит по желудочной железе, хватит выделять соки, потому что это и есть формирование аппетита, выделение сока. Мы это делаем. Воздействие на центры мозга очень хорошее, благоприятное. Кроме того, человека надо изменить. И мы говорим, ребята, пока вы не поменяетесь, болезнь будет возвращаться к вам. Потому что болезнь возвращается всегда через одни и те же ворота. Что вы можете на вас изменить? Что изменить? Изменить свою, свою реакцию на происходящее в жизни события. Знаете, как по-философски, все прошло, пройдет и это. И любое в жизни событие проходит. Нет, голова устроена так, что из э, мухи делом слона, ночами не спим, ночами встаем, заедаем это все, запиваем, а некоторые умудряются и хорошо выпивать, и хорошо закусывать, одновременно снимая, так сказать, стресс и едой, и алкоголем. И вот наша задача вывести на другие отношения уже к себе, Господу Богу, другому человеку и к природе по четырем параметрам. И вот те люди, которых я наблюдаю уже много лет, они приходят ко мне раз в году и говорят, Ильич, да, у меня уже выработано религиозное мышление, религиозное отношение к миру, я уже другая, я много научилась прощать, я не тащу с собой обиды в завтрашний день. Вот когда мне человек так изменяется, то конечно. это выздоровление. Когда он приходит, вот вам деньги сделайте так, чтобы не хотелось есть, чтобы я похудела навсегда, это не мастерская. Це не мобільний телефон в ремонт ви здаєте. Ви хочете здати свою душу в ремонт, так не виходить. І тим не менш, ви от підкреслюєте, що такий спосіб, як кодування, він дозволяє за один сеанс буквально зняти е, потребу і бажання людини випивати алкоголь. А як бути з їжею? От знаєте, чому я запитую? Я просто уточню, що люди часто розмірковують так, що ну якби вживати алкоголь це не є природнім для нашого організму. І людина може відмовитися раз і назавжди, взагалі від вживання алкоголю, але ж вона не може відмовитися від їжі, правда? І це, і це якби Лишние килограммы, мы уже говорили. Посмотрите в животный мир нет их там толстых и жирных. Слон слониха всегда такая, зайчик всегда такой, волчиха всегда такая. То есть набирать вес могут только в человеческом обществе либо да под воздействием человека. Да и так далее. Раскромить собачку, uh -huh. вот uh -huh. ее кормить и так дальше. Поэтому вот в этом диапазоне мы и работаем, что Бог создал человека. Посмотрите на адаму и в строениях. Вот такими должны быть. И там не стояла бутылка с алкоголем, и там не поставлена она была, не положена пачка сигарет, и тем более огромное количество еды. То есть задача войти в нормальное состояние. Природно, естественно, организм этого хочет. И мы, как врачи-психотерапевты, помогаем ему настроиться. А далее допомога уже сам организм. Да, и мы говорим, что, ребята, если даже мы берем на себя 95% решаемой проблемы, то 5% ваших надо внести. Первое – принять диагноз, а второе – пролечиться для себя. И раз в году приходить к нам за подкрепляющим нашим воздействием. Давайте послушаем тех, кто рискнул измениться, адже это так непросто. Будь ласка. Я живу в Германии. У меня было лишних 15 килограмм или даже, может, немножко больше. Я пыталась их сбросить, пыталась сбросить по-разному. Тренажеры у меня стоят дома: тренажеры, диеты. Диеты тоже ничего не принесли. Потом я случайно увидела э, по пятому каналу выступление Сергея Васильевича. И я решила приехать. Увидела Киев, очень красивый город. И лечение. Лечение было просто великолепным. Я сбросила 15 килограмм. Я абсолютно счастлива, чувствую себя прекрасно. 10 июля пришла на сеанс. Прослушала беседу общую, потом села на диету, которую мне дали. Диета называлась пост. Мне она очень понравилась. За два месяца результат был очень хороший. Это 14 килограмм минус. Было 86 килограмм сначала. Энергия, хорошее настроение, вера в себя, вера в врача как специалиста. И по настоящее время минус 21 килограмм. Никто на улице не узнает. Сын 18-летний ходит со мной за ручку, как с девочкой. Все говорят, это твоя, это твоя подруга. Обычно мой вес был 65-66, а тут дошел до 80. Ну, я тут случайно увидел рекламу на, по пятому пятого канала о том, что есть такая возможность, что есть доктор Сорока, який займається проблемою, і ми одразу з жіною прийшли. У жіна теж була така проблема. В результаті, от на даний момент, значить, в мінус 15 кілограм, чувствується намного. много. Ну, Це треба відчути, що такої збиточний вес, а потім зрозуміти, як добре, коли його ні Сергію Васильовичу я звернулася з приводу коректування ваги після народження дитини і отримала дуже гарну систему, яка сприяла цьому. Я десь скинула 17 кілограмів, але не хочу на цьому зупинятися, я хочу ще зменшити свою вагу, і досягнути десь комфортний для мене студентський вік, відчуття і студентську вагу. Від цього покращується рух, легкість, суглоби чудово рухаються. І взагалі емоції переповнююся гарними емоціями. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, от як надовго закріплюється цей результат? Все ж таки, якщо людина особливо все життя була схильною до повноти, так тут вона досягла певних параметрів. Якщо раніше вона заїдала якийсь інший стрес, там так, від неповноцінності своєї і так далі, то зараз в неї може бути стрес, ой, господи, щоб тільки знову не погласила. Це зависить відключительно від мотивації. Якщо приходить жінка і говорить, спасіть, допомогіть, я хочу ще пожити, тому що в мене вже такі діагнози, два інфаркти принесла. Вона серйозно настроєна, вона працює і у нього прекрасна. результат. Если приходит женщина и говорит, я через два месяца сына женю. Мне надо быть красивой на свадьбе, помогите мне. И ради этого она сбрасывает вес, она тоже свадьбе садится, выпивает и хорошо закусывает. А потом приходится и говорит: вот это свадьба отгуляла, на курорт попала. Два года прошло, набрала, давайте по новой работе. То есть, скрывала, зависит от самоустановок. Да. Ради чего вы это делаете? Очень хорошо худеют девочки, которые настроены быть красивыми, выходить замуж. Вот супермодели очень быстро сбрасывают, потому что они знают свой идеал, знают, что это их профессия, знают, ради чего они работают. Mm -hmm. Поэтому вот от мотивации зависит, насколько результативно будет лечение. Но после беседы с нами, после того, когда выступают люди в эстафете здоровья, молодости, красоты, говорят, девчата, я же не наклонялась, я шнурки не завязывала, я дачу обработала, я машину прекрасно вожу, хотя я не могла втиснуться между рулем и сиденьем. То есть вот это очень хорошо действует, эти эстафеты. И люди понимают, что это не подставные лица, они артисты, что это такие же люди, как и они. Починають вірити, а механізм він включає механізми роботи психотерапії, психологічних прийомового Я, У нас мало часу, але тим не менш не можу втриматися, щоб не запитати багато з ваших пацієнтів, які лікувалися, наприклад, від алкозалежності. не казали, коли це все скінчилося, було таке враження, ніби я з підвалу вийшов на світ Божий. Зовсім по-іншому. Що кажуть пацієнти, котрі вилікувалися від ожиріння? Часто хочу враження: я літаю на крильях. потому что не могла наклониться, не могла подняться на этаж, а сейчас я сбросила свои заветные 27, я другая. На меня мужчины оглядываются я верю в себя, я уже работаю Життя на прекрасна. Работах, да, жизнь прекрасна. Будь ласка, остальное запитание. Нагадайте коротко нашим э, глядачам, от каких зависимостей вы ликуете, э, с какими зависимостями вы имеете справу в своем центре? Значит, мы лечим, и без ложной скромности, очень успешно, от алкогольной зависимости, табачной, наркотической зависимости, если это пациент сам настроен, вот от избыточного веса, от игромании, и от других непрактических э, состояний и заболеваний. Болівані. Ми так хочемо, щоб наша нація стала нарешті здоровішою. Можливо, дійсно варто більш свідомо підійти до цього процесу. Дякую за розмову. Лікар-психотерапевт вищої категорії Сергій Сорока був сьогодні гостем нашої програми. А наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.